Всем привет, друзья! Всем привет! Да, мы продолжаем с вами марафон распаковок нового сета Берсерк Герой. Сейчас, секундочку, вот у нас сегодня 3 бустера на повестке. И давайте начнем с первого. Так, ассистент, пожалуйста. Аккуратненько отрезаем, спасибо. Так, смотрим, у нас первый пак наш на сегодня, да? Да, ты будешь раскладывать все. Сейчас отложим. Давайте сначала посмотрим, что у нас, да? Так, смотрим. У нас Рила, это лиса, пчелка. Бери, откладывай к зелененьким. Так, мечник ордена. Угу. Стой, подожди, пусть посмотрят, ребята. Так, значит, пожалуйста, откладывай его отдельно к красненьким. Поток энергии. Угу. Так, откладывай. Так, отдельно. Это степь у нас, желтые карточки. Вот сюда их, все. Так, дальше. Молодой дракон. Так, угу. Откладывай к красненьким. Вот к этому откладывай. Молодец. Так, у нас вампир. И Слуа, изголодавшийся. Ну ничего, он у нас третий, нам как раз он нужен был. Так, Эргчанта кошмар. Так, это тьма, смотри, какая страшная. Это к темненьким, вот сюда клади. Все, молодец. Так, Теломорф и эльф, это лиса, это к зелененьким пчелки клади. Угу. Скелет солдат, это у нас тьма. Так, клади к темным, туда к вампирчику. Ага. Несущий прозрение болото. Так, это отдельно клади к зеленым вот сюда. Угу. Так, воин Розана. У нас, значит, кладем сюда его. Так, туманница. Необычные пошли карты. Угу. Так, черный кузнец. Угу. Последствия. Угу. Так, посох друида. Это у нас лес. И что у нас из редких, жаждущий сражения? Драконит нейтрал. Так, первая у нас редкая карта. Так, отрезать будешь еще? Отрезай, пожалуйста. Ассистент, ножницы. Отрезаем. Так, значит, у нас, жаждущий сражения у нас второй уже попадается. Спасибо. Жаждущий сражения второй. Так, у нас следующий пак. Смотрим. Вам интересно, что выпадет? Да. Хорошо, сейчас еще посмотрим. Так. Значит, второй у нас. Незамеченные. Это у нас лес, да? Аксилия. Вот, у нас такого еще не было. Нейтрал, наемник. Так, нейтралом. Бес. Смотри, какой. Смотри, какой. Да, был уже. Так, смотрим. Воин пламени у нас репринт сета Повелители стихий. Так. Снорганг. Репринт силы и честь сета, да. Там она, кстати, была необычной, а здесь стала обычной. Так, Узрак. Болото. Так, песчаный элементаль. Угу. Клади. Месть павших. А это вот к желтеньким сюда. Хотя они у нас уже все перемешались. Просто ложи там куда-нибудь, да? Месть павших. Так, пожалуйста. Угу. Будь здоров. Так, ободряющий порыв, это горы. Так, положи их сюда. Сюда положи, ага, хорошо. Угу. Так, Узрак еще один. Интересно. Так, вот, которую карту я ждал. Эльф, лучница рассвета. Найм выстрел на 2, засада, все. Дополнение моего Изиана. Угу. Так, демон кровопролития такой страшненький. Видите, какой? Клади. Так, Адоната. Третий у нас выпал экземпляр ее. Это круто. Я засады на болотах тоже собираю. Так, Дракон Оракул. По-моему, уже второй комплект их. Так, и у нас Око Сота. Редкая карта. Значит, репринт Восхождение тени. Так, следующая редкая карта. Давайте третий. Да, распакуем. Пожалуйста, ассистент. Разрезайте. Да, вот такие у нас сегодня попались редкие. Угу, спасибо. Так, и заключительный у нас сегодня пак. Так, смотрим. Бес. О, хорошо, бесы у нас
до комплекта добились. Это круто, потому что я демонов тоже хотел собирать. Причем бес очень интересный такой первый дропчик, да, он, можно сказать, отравляет существо, но во тьме. Интересная карта, надо будет ее попробовать обязательно. Так, радушный прием, репринт у нас сета, какого сета? А уже не помню, как этот сет назывался, представляете? Но был такой сет у нас. Так, значит, Святогор, богатырь Святогор, наемник. Забыл ведь, как этот сет назывался. Сет был очень популярный, очень большой, там было очень много карт в нем. Рожденные бурей, все. Так, истребители магов, кстати, тоже из этого сета. Из рожденных бурей, да. Сет был очень большой, я помню, в нем очень много было карт. 400, если не ошибаюсь. Ну, примерно, плюс-минус. Так, камень жизни. Орк-стрелок, вот первый у нас выпал орк-стрелок. Крутая карта, хочу ее попробовать. Я вообще к степям очень неравнодушен. Хочу их попробовать в разных вариантах. Так, скелет-солдат. Латник Хирда у нас выпал третий, да, в нашу колоду гномов. Да, комплект у нас их теперь, это хорошо. Так, притаившийся. Это дракончик в засады. Так, значит, укрощение, нейтралы. Так, Адоната, круто. Ну, чем больше, тем лучше. Адоната вообще очень интересная карта и в колоду на засадах, и в колоду на отравлениях. Я буду обязательно ее пробовать. Так, Минотавр. Смотрите, какой бычок. Так, следующая у нас карта Виндерхаль. Тоже крутая. Да, такой крутая. дядя со шкурой, да. Так, значит, следующий опять Дракон Оракул. Очень популярная анкомонка. Да. Наравне с Гартасом, наверное, да? Так, и у нас ультраредкая карта «Спуск с перевала». Ультраредкая, наконец-то. Да, у нас спуск с перевала. Но это в колоду на великанах. Да, обязательно тоже я соберу великанов. Очень интересный архетип. Мне нравится. Я тоже ими попробую поиграть наравне. У меня вообще 3 колоды. Таких популярных в горах это гномы, да, точнее даже 2 колоды гномов у меня с первых сетов есть гномы с броней, потом гном на добыче, вот великаны и йордлинги, вот как раз великанов хочу собрать с этой картой. Итак, значит, что у нас выпало из 3 паков, давайте посмотрим, небольшой итог подведем. Значит, у нас ультраредкая карта «Спуск с перевала», редкие карты «Око Сота», мультистихийная карта и «Жаждущие сражения». Вот такая у нас сегодня была распаковка. Всем спасибо за просмотр, пожалуйста, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии. И всем пока, обязательно встретимся в следующем видео. Всем пока. Пока-пока. Пока. Пока.